Котика, ну вот что такое? Что такое? Ну поставил я туда цветочек, да, поставил, чтобы он чуть подогрелся, а то он замерз. Нет, надо его лапкой добить надо, доломать надо. Он и так, видишь, померз цветочек. Нет, его надо лапкой добраться, его надо туда свалить. Свалить, видишь, он так больной цветочек, ну, то есть ему все плохо. Котика. Нет, я сейчас его подлечу. Так подлечу, что вот как все остальные цветы, которых уже это нету, да? Которые ты все посбрасывала. Сбежала котика, застыдил ее.